В тот год Марина впервые по-настоящему поняла, что значит выражение «чужая в семье». До этого ей казалось, что все разговоры про свекрови, которые все тянут на себя, это байки, придуманные для кухонных посиделок. Но когда они с Сергеем согласились взять бычка, все начало складываться в одну длинную цепочку, где каждый день был пропитан усталостью, ожиданием и тихой надеждой, что справедливость все-таки существует. Идея была не их. Свекровь, Нина Петровна, пришла весной, когда снег еще не до конца сошел, а грязь стояла по колено. Она села на табуретку у печки, вздохнула и сказала, что в деревне сейчас тяжело, пенсия маленькая, а мясо дорогое. Что раньше они держали скотину, а теперь сил нет. Что вот если бы Марина с Сергеем помогли, откормили бычка, то мясо потом поделили бы по-родственному. Сергей тогда молчал, как всегда, когда разговор заходил о матери. Марина смотрела на него и ждала, что он скажет хоть слово, но он только кивнул и сказал: «Ну, попробуем». Бычка привезли через неделю, маленький, рыжий, с испуганными глазами. Марина сначала даже пожалела его, такой он был худой и неуклюжий. Она не думала тогда о мясе, не думала о разделе. Она думала о том, что теперь у них каждый день будет еще одна забота. И забота эта легла в основном на нее. Сергей работал вахтами, уезжал надолго, а она оставалась одна, с домом, огородом и этим бычком. Каждое утро начиналось одинаково: встать затемно, растопить печь, поставить воду, потом идти в сарай. Зимой – по снегу, весной – по грязи, летом – по пыли. Руки постоянно пахли кормом, молоком, навозом. Она таскала мешки, резала траву, варила пойло. Иногда думала, зачем мне это? Но потом вспоминала слова Нины Петровны, по-родственному, и старалась верить, что все это не зря. Свекровь приезжала редко, обычно по праздникам или когда нужно было что-то передать. Она заходила в сарай, смотрела на бычка, качала головой и говорила, что кормят его неправильно, что раньше делали иначе, что в ее молодости скотина была покрепче. Марина молчала. Она уже научилась молчать. Внутри все кипело, но вслух она ничего не говорила, потому что знала, Сергей потом скажет, что она опять все близко к сердцу принимает. Про брата мужа, Андрея, Марина старалась не думать. Он жил в городе, приезжал редко, всегда с видом человека, которому все должны. Когда он появлялся, дом сразу становился тесным. Он громко смеялся, много ел и постоянно говорил, как тяжело сейчас жить. Нина Петровна при нем всегда оживлялась, суетилась, доставала лучшие заготовки. Марина смотрела на это со стороны и чувствовала себя прислугой в собственном доме. Год тянулся медленно. Бычок рос, становился сильнее, спокойнее. Марина привыкла к нему, иногда даже разговаривала, когда никого не было рядом. Она знала, что это глупо, но ей так было легче. В такие моменты она представляла, как зимой в морозильнике будет лежать мясо, как они смогут не считать каждую копейку, как не придется покупать кости по акции. Она не думала о роскоши, только о простых вещах, чтобы хватило. Когда пришла осень, разговор о забое стал реальностью. Нина Петровна позвонила и сказала, что пора, что тянуть нельзя. Сергей как раз был дома, и Марина впервые за долгое время почувствовала облегчение, он будет рядом. День был тяжелый, но Марина старалась не смотреть, не мешать. Потом все закончилось, и она сидела на кухне, чувствуя странную пустоту. Раздел мяса решили сделать позже. Свекровь сказала, что нужно все аккуратно распределить, чтобы никому не было обидно. Марина поверила. Она всегда верила словам, даже когда опыт подсказывал, что не стоит. Через пару дней приехал Андрей. Он зашел, огляделся, как хозяин, и сразу спросил про мясо. Нина Петровна засуетилась, начала говорить, что все уже готово, что сейчас погрузят. Марина стояла в стороне и не понимала, что происходит. Она думала, что сейчас начнется разговор, что будут делить, считать. Но разговор был короткий. Андрей с матерью что-то быстро обсудили, и через час мясо начали выносить. Марина смотрела, как кусок за куском исчезает в багажнике его машины. Сердце стучало так, что закладывало уши.
Она подошла к Сергею и тихо спросила, что это значит. Он пожал плечами и сказал, что, наверное, так надо, что мама лучше знает. В этот момент она впервые почувствовала не просто обиду, а что-то более тяжелое – предательство. Когда машина уехала, Марина осталась стоять во дворе. Нина Петровна подошла к ней и, не глядя в глаза, сказала, это не положено. Вам и так хватает. Слова были сказаны спокойно, как будто речь шла о чем-то очевидном. Марина хотела что-то ответить, но не смогла. Ком в горле был слишком большим. В тот вечер она долго не могла уснуть. Она думала о каждом дне, о каждом ведре, которое таскала, о каждом мешке корма. Она думала о том, как легко все это оказалось перечеркнуто одним решением. Сергей лежал рядом и делал вид, что спит. Она знала, что он все слышит, но молчит. И в этой тишине было больше слов, чем в любом скандале. На следующий день Марина встала, как обычно. Но что-то внутри нее изменилось. Она еще не знала, что именно, но чувствовала, прежней она уже не будет. Это было только начало.
Марина еще долго вспоминала то утро после отъезда Андрея. Все было таким же, как всегда, скрипнула дверь, запах холодной золы в печи, тишина за окном. Только сарай теперь был пустой. Это пустое пространство резало глаза сильнее, чем если бы там все еще стоял бычок. Она поймала себя на том, что по привычке собирается идти туда, и остановилась посреди кухни, будто уперлась в стену. Сергей уехал через 2 дня. Перед отъездом он ходил мрачный, пытался заговорить, но все сводилось к фразам вроде «ну, так вышло» и «мама не со зла». Марина слушала и кивала, но внутри уже ничего не отзывалось. Она не злилась, злость выгорела. Осталось только глухое понимание, что ее труд не имел никакой ценности в этой семье. Нина Петровна больше не звонила. Ни извинений, ни объяснений. Как будто ничего особенного не произошло. Марина сначала ждала, потом перестала. Она занималась огородом, делала заготовки, жила по инерции. Иногда ловила себя на мысли, что если бы тогда она сказала хоть слово, если бы подняла голос, что-то могло бы измениться. Но прошлое не возвращалось, и эти мысли только вымотывали. Зимой Андрей прислал сообщение Сергею, короткое, сухое, что мясо оказалось хорошее, что хватило надолго. Сергей прочитал и ничего не ответил. Марина видела это сообщение случайно, когда брала телефон. Она ничего не сказала, только в тот вечер долго мыла посуду, хотя она была уже чистая. Весной Нина Петровна снова приехала. Села на тот же табурет, тем же жестом поправила платок и начала говорить о том, как сейчас все дорого, как тяжело одной. Потом осторожно сказала, что, может, стоит опять взять теленка. Марина слушала и вдруг поняла, что внутри у нее больше нет ни страха, ни желания угодить. Она спокойно посмотрела на свекровь и сказала, что больше этим заниматься не будет. В комнате повисла тишина. Нина Петровна сначала не поняла, переспросила. Марина повторила, так же спокойно. Свекровь обиделась, сказала, что раньше люди были другими, что семья должна помогать. Сергей попытался что-то сгладить, но Марина уже сделала шаг, который давно зрела в ней. Она сказала, что помогать можно по-разному, но использовать нельзя. После этого разговора многое изменилось. Не сразу, не резко, но ощутимо. Нина Петровна стала приезжать реже. Андрей и вовсе пропал. Сергей сначала ходил угрюмый, потом начал задавать вопросы. Не упреки, настоящие вопросы. И Марина впервые за долгое время рассказала все, не сдерживаясь. Про усталость, про одиночество, про то, как больно было слышать обратное. Он расстегнул пояс халата, ткань соскользнула с плеч, обнажив грудь. Соски уже напряглись от прохладного воздуха и предвкушения. Алексей наклонился, взял один в рот, слегка прикусил. Марина застонала, запрокинув голову. Они не дошли до спальни. Прямо на диване он уложил ее на спину, раздвинул ноги, вошел медленно, наслаждаясь каждым сантиметром. Марина обхватила его бедрами, ногти впились в спину. Движения стали быстрее, глубже, ритмичнее. Она шептала его имя, потом просто выкрикивала, когда оргазм накрыл волной. Алексей последовал за ней через несколько секунд, уткнувшись лицом в ее шею, тяжело дыша. Потом они лежали, переплетясь, слушая далекий гул машин. «Хочу второго», — вдруг сказала Марина. Алексей поднял голову, удивленно посмотрел. «Серьезно? Да, Ваня подрастет, будет с кем играть. И мне нравится быть мамой». Он поцеловал ее долго, нежно. «Тогда давай попробуем прямо сейчас». Они смеялись, снова занимаясь любовью, уже медленно, лениво, исследуя друг друга заново. Лето прошло в поездках на дачу. У Петровых был старый участок в Подмосковье, 6 соток с домиком, баней и яблонями. Тамара Ивановна расцветала, сажала помидоры, варила варенье, парила всех в бане. Ваня бегал голышом по траве, ловил бабочек. Марина загорала в купальнике, живот снова начал округляться, тест показал 2 полоски в июле. Алексей строил новые грядки, чинил крышу, вечерами жарил шашлыки. После бани, когда все спали, они с Мариной уходили в дальний угол сада, стелили плед под яблоней и любили друг друга под звездами. Трава была прохладной, ночной воздух пах цветами и дымом от мангала.
Он входил в нее сзади, одной рукой закрывая рот, чтобы не разбудить дом, другой лаская клитор. Марина кусала губы, чтобы не кричать, тело дрожало от удовольствия. Осенью Марина ушла на сохранение, давление снова шалило. Тамара Ивановна переехала к ним на время, спала в детской с Ваней, готовила легкие супы, заставляла пить клюквенный морс. Алексей работал из дома, вечерами массировал жене ноги, читал книги вслух. В декабре родилась девочка, крошечная, с темными волосами, как у Марины. Назвали Катей. Роды были тяжелыми, кесарево, но все обошлось. Когда Марину перевели в палату, вся семья пришла, Сергей с огромным букетом, Анна со слезами, Тамара Ивановна с вязаным одеяльцем, Ваня с рисунком, это сестра. Алексей сидел у кровати, держал жену за руку. «Спасибо», — сказал он тихо. «За что? За все. За детей, за семью, за то, что простила меня тогда». Марина улыбнулась устало. «Мы все прощали друг друга. Иначе нельзя». Зима 2026 года была снежной. Москва утопала в сугробах, дети лепили снеговиков, катались с горок. Новая квартира наполнилась детским смехом, Ваня учил Катю держать погремушку, Тамара Ивановна пела колыбельные старым голосом. Однажды в январе, в крещенские морозы, Алексей с Мариной снова остались одни, родители забрали детей на ночь. За окном мела метель, в квартире горел камин, электрический, но уютный. Они открыли бутылку красного, включили тихую музыку. Марина кормила Катю недавно, грудь была полной, чувствительной. Алексей не удержался, расстегнул ее кофту, провел языком по соску, попробовал молоко. Сладковатое, теплое, она застонала, прижала его голову ближе. Он уложил ее на ковер перед камином, раздвинул ноги, вошел глубоко, глядя в глаза. Двигался медленно, наслаждаясь каждым толчком, каждым ее вздохом. Марина обхватила его ногами, встречая движение, пока оргазм не накрыл их одновременно, тихий, длинный, почти беззвучный. Потом лежали, глядя на огонь. «Помнишь тот скандал?» – спросила она. «Как вчера. Хорошо, что все так закончилось. Лучше, чем могло. Весна пришла рано, снег таял, капель звенела днем и ночью. Семья собралась на даче на Пасху, красили яйца, пекли куличи. Тамара Ивановна стояла у плиты, Сергей накрывал стол, дети бегали по саду. Марина с Алексеем сидели на крыльце, держась за руки. Мама обиделась и ждет извинений. «Забирай ее и катитесь отсюда», — вдруг сказал Алексей, подмигнув. Марина засмеялась, толкнула его в плечо. «Никогда больше так не говори». «Никогда», — пообещал он и поцеловал ее. Семья была вместе, обиды забыты, границы найдены, любовь осталась. В русской семье так, сначала гром, потом радуга. Чтобы смотреть еще такие видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и не забудьте нажать на колокольчик.